Сегодня мы отмечаем очень знаменательный день кластеру один год. Это наш маленький ребенок. С днем рождения, кластер! Мы понимаем, что кластер – это организация бизнесовая, которая вне политики. Это организация, которая работает на благо города. Мы запустили большой проект, который называется uh, IT-Legal, в рамках которого мы сделали legal support. Мы понимаем, что это не только харьковская проблема, но мы решаем ее на уровне Харьковского региона. Мы очень активно принимали участие в разрешении всех вот этих проблемных ситуаций. И каждый раз... Каждый раз мы помогали компании решить эту проблему. Ни одной компании нет, к которой правоохранительные органы бы по-прежнему имели претензии, неразрешенные или оправдывали бы там какие-то специфические действия. На второй годовщине кластера мы уже сможем объявить о каких-то проектах, которые мы откроем или запустим, или будем в процессе запуска вместе с нашими госорганами. Те темпы роста, которые мы показываем, они просто потрясающие. Если бы нас спросили год назад, а верим ли мы, что через год у нас там будет уже почти три десятка компаний, мы будем проводить такие мероприятия, ну, честно говоря, бы половина людей бы задумались. Ми пройшли цей етап споживання, я говорю там, про інфраструктуру, так? тому що те, що нам пропонував ринок, чи те, що нам залишилося спадок Українського Радянського Союзу, ми переходимо до створення. Ми створюємо нові навчальні програми, ми створюємо цілі департменти в університетах, ми готові додавати інновайшн дисплей-парк. Ми готові створювати інфраструктуру, створювати досвіду, створювати все середовище під себе. Так? Тут, я, я вам бажаю переходити від етапу споживання наявни до створення нового.